веселей, Потрох! Выходи из камеры! Пришло время забега, постарайся нас не подвести! Кое-кто на тебя деньги поставил. Победишь, мы будем довольны. А проиграешь, пойдешь в пыточную. Забавно, да? Ха-ха-ха, забавно. Век бы слушал. Так, вы, ничтожество, мне нужна грязная гонка с толкотней под ножками. Все ясно? На старт! Три, два, раз. На этот раз ты проиграешь. Быстрей, быстрей! Давай, шевелись, червяк уродский! Топай, топай, топай! Давай, шевелись, червяк уродский! Беги, беги, мразь! Топай, топай, топай! Топай, топай, топай! Сюда, черепашки отродье! Быстрей, быстрей! Браво! Вот и наш победитель. Охрана, проводите его ко мне. Добро пожаловать в мой скромный дом. Ты заслужил необычайную награду. Ты услышишь мои стихи. Да, именно так. Среди этих каменных стен бьется сердце поэта. И чтоб ни звука у меня, ясно? Излияние души требует предельного сосредоточения. Я же сказал! Тишина! Придется начать сначала. Тюремные пташки, песнь робкая. Узрей же воробья стремглавую отвагу, как он парит над нашей темницей. Неуязвим стремит свои зигзаги, бессильны сильные перед триумфом птицы. Так щебетал он, разевая клюв, пока не угодил, зараза, в клетку. Крылами лишь своимя разок махнув, пал он во прах заклятием сбитый метким. Ты, судя по всему, не человек искусства. И мое творение не для твоих мещанских ушей. Отправляйся назад, в камеру. Добро пожаловать в свой новый дом, пыточную камеру. Мы с тобой тут позабавимся. Да, нам будет весело. Мрак камеры поглотил разум героя. Мрак поглотил его жизнь. Еще один год прошел в заточении. Еще год. Древние благородные кровь его живут, сила Индии, что они значили среди двухальных стен. И все это время Джек из тени свободно разгуливал по Альбиону. Но героя не сломить, он обретет свободу.